印度总理莫迪。吉尔吉斯斯坦总统热恩别科夫。大家好，李总。乌兹别克斯坦总统米尔季约耶夫。塔吉克斯坦总统拉赫蒙。哈萨克斯坦总统纳扎尔巴耶夫。俄罗斯总统普京。下面。Уважаемый председатель, уважаемые коллеги, уважаемые участники заседания, прежде всего позвольте выразить слова благодарности китайской стороне и лично председателю Китайской Народной Республики господину Си Цзиньпину за прекрасную организацию нашей встречи, теплый прием и традиционное гостеприимство. Рад приветствовать премьер-министра Республики Индия господина Нарендру Моди и президента Исламской Республики Пакистан господина Мамнун Хусейна, который впервые участвует в сегодняшнем заседании в качестве лидеров стран, полноправных членов ШОС. Сегодняшний саммит открывает новую страницу истории развития ШОС в формате Шанхайской восьмерки. Со вступлением Индии и Пакистана ШОС стала самой крупной в мире региональной организацией, которая объединяет 60% территории Евразии с населением свыше 3 миллиардов человек. Это говорит о том, что не только расширились географические границы организации и повысился ее совокупный потенциал, но и возросла степень ответственности ШОС в регионе. За прошедший год проделана большая работа по адаптации организации к новому формату работы. Согласованы организационные, финансовые и юридические аспекты деятельности ШОС в расширенном составе. Уважаемые коллеги, новый этап развития нашей организации происходит на фоне сложных перемен в мире. Они затрагивают как положение в отдельных регионах, так и системы международных отношений в целом. В этой ситуации важно, чтобы ШОС еще более укрепилась как прочный фактор стабильности и безопасности не только в регионе, но и в мире. Необходимо, чтобы организация обладала механизмами для решения насущных задач и эффективного противодействия угрозам 21 века. Считаю, что в рамках ШОС необходимо вести постоянный диалог и вырабатывать согласованные позиции по актуальным проблемам международной повестки дня. Уважаемые коллеги, Центральная Азия в силу своей геополитической и геостратегической значимости, огромного природно-экономического ресурсного потенциала продолжает оставаться в центре внимания мирового сообщества. Вместе с тем в регионе сохраняются угрозы и вызовы безопасности и стабильности. Одной из основных причин этого является продолжающаяся напряженность в Афганистане. Мы, близкие соседи Афганистана, не можем равнодушно наблюдать
за складывающуюся ситуацию в этой стране. Мы поддерживаем усилия правительства и Народной Исламской Республики Афганистан, направленные на установление стабильности, обеспечение безопасности по противостоянию терроризму, экстремизму и наркопреступности, а также восстановление экономики этой страны. Кыргызстан готов к тесной работе со всеми заинтересованными партнерами для реализации важных интеграционных, экономических, энергетических, транспортно-коммуникационных проектов по Афганистану. В частности, наша страна прилагает усилия в скорейшей реализации энергетического проекта КАСА-1000. В настоящее время основные работы по КАСА-1000 подходят к завершающей стадии. С началом реализации данного проекта Кыргызстан совместно с Таджикистаном намерен экспортировать электроэнергию в Афганистан и Пакистан. Уважаемые коллеги, на фоне происходящих событий на Ближнем Востоке вопрос сохранения мира и стабильности в регионе приобретает особую важность. За последние несколько лет в связи с событиями в Сирии, Ираке и Афганистане усиливается тенденция участия граждан региона в различных религиозно-экстремистских движениях. Мы обеспокоены активной пропагандой и вербовкой наших соотечественников в ряды наемников-террористов. Ни в коем случае нельзя их допустить в Центральноазиатский регион. Считаем необходимым принятие скоординированных мер в рамках ШОС для проведения соответствующих действий в отношении тех лиц, которые возвращаются в страны своего происхождения. В этой связи кыргызская страна приветствует утверждение программы сотрудничества государств-членов ШОС в борьбе с терроризмом, сепаратизмом и экстремизмом на 2019-2021 годы. Уважаемые коллеги, мы разделяем позицию о необходимости урегулирования кризиса в Сирии исключительно путем мирного политического процесса. Мы выступаем за укрепление ключевой роли ООН и ее Совета Безопасности как органа, несущего главную ответственность за поддержание международного мира, стабильности и безопасности. Уважаемые друзья, дальнейшему укреплению нашей организации без сомнений будет способствовать развитию торгово-экономического сотрудничества, которое остается одним из важных направлений нашей совместной деятельности. Необходимо улучшать условия для торговли и инвестиций, а также стимулировать запуск конкретных экономических и инфраструктурных проектов, привлекая бизнес-сообщество наших стран. Нам представляется нужным изучить проекты по созданию на пространстве ШОС специальных сельскохозяйственных технологических парков с применением новейшей технологии производства и глубокой сельхозпереработки. Для эффективного продвижения экономических проектов на пространстве ШОС кыргызская страна выступает за скорейшее создание финансовых механизмов организации, Банка развития и Фонда развития ШОС и предлагает продолжить процесс обсуждения и согласования вопроса учреждения Банка ШОС на территории Кыргызской Республики. Нам нужно принять действенные меры по практическому сопровождению одного пояса, одного пути с Евразийским экономическим союзом. Для нас имеет важное значение вступление в силу соглашения о создании благоприятных условий для международных автомобильных перевозок. При этом нам необходимо ускорить принятие программы развития автомобильных дорог для улучшения транспортной доступности и оптимизации транспортных связей. Также Кыргызстан заинтересован в скорейшем запуске проекта строительства железной дороги Китай-Кыргызстан-Узбекистан, которая существенно повысит транзитный и экспортный потенциал стран ШОС. В целях развития межрегионального сотрудничества поддерживаем предложение о проведении первого заседания форума глав регионов в Российской Федерации в 2018 году. Отмечаем важность развития и углубления взаимовыгодного сотрудничества государств-членов ШОС в обмене опытом, информацией и передовой практикой в области информационно-коммуникационных технологий. Кроме того, мы исходим из важности сохранения экологического баланса на пространстве ШОС и восстановления биоразнообразия в интересах будущих поколений. В этом плане мы приветствуем принятие концепции сотрудничества в области охраны окружающей среды. На прошлогодней Генеральной Ассамблее ООН в Нью-Йорке
Кыргызской Республикой было проведено специальное совещание высокого уровня по проблемам объекта уранового наследия в Центральной Азии. Хотел бы обратиться за поддержкой нашей инициативы о необходимости принятия резолюции на предстоящей Генеральной Ассамблее ООН по данной проблеме. Уважаемые коллеги, Кыргызстан выступает за плодотворное культурно-гуманитарное сотрудничество в интересах взаимообогащения и сближения народов наших стран, особенно молодежи. Думаю, что в укреплении диалога среди молодого поколения важную роль играют культурно-массовые мероприятия. Резолюция Генеральной Ассамблеи ООН «Всемирные игры кочевников» признаны инструментом межрелигиозного и межкультурного диалога, взаимопонимания и сотрудничества на благо мира. 2 по 8 сентября 2018 года в Кыргызстане на берегу озера Иссык-Куль будут проведены 3-й Всемирные игры кочевников. Программа игр включает этнические виды спорта, этнофестиваль и научную программу. Пользуясь случаем, хотел бы пригласить национальные спортивные команды, представителей культуры стран ШОС на это уникальное международное событие. Уважаемые друзья, кыргызская сторона высоко оценивает результаты председательства китайской стороны в Совете глав государств ШОС в 2017-2018 годах. Китай на высоком содержательном уровне организовал целый комплекс мероприятий, дал импульс продвижению многих задач, инициировал ряд новых важных механизмов. В соответствии с правилами и процедурами ШОС по итогам данного заседания Кыргызская Республика готова принять очередное председательство в Совете глав государств ШОС на период 2018-2019 годы и внести свой достойный вклад в дальнейшее развитие организации. Мы стремимся к укреплению взаимного доверия и понимания, конструктивного и плодотворного сотрудничества, отношений дружбы и добрососедства между народами стран ШОС и предлагаем провести очередной саммит глав государств 14-15 июня 2019 году в городе Бишкек. В период председательства Кыргызская Республика будет уделять внимание реализации задач, исходящих из стратегии развития ШОС до 2025 года и других важных программных документов. Считаем необходимым сделать особый акцент на экономической составляющей, реализации приоритетных инвестиционных проектов, продвижение вопроса создания Банка развития и Фонда развития ШОС, создание благоприятных условий для международных автомобильных перевозок. Мы будем и далее поддерживать инициативу «Один пояс, один путь» с целью развития экономических и инфраструктурных проектов. В этом контексте для нас важно ускорить реализацию проекта строительства железной дороги Китай-Кыргызстан, Узбекистан. В целях активного вовлечения регионов наших стран в процесс экономического сотрудничества считаем необходимым развивать многосторонние региональные связи с использованием площадки форума глав регионов ШОС. Вместе с этим важной задачей остается развитие взаимодействия государств-членов ШОС в борьбе с терроризмом, сепаратизмом и экстремизмом, незаконным оборотом наркотиков и трансграничной организованной преступностью, а также дальнейшее укрепление мира доверия в приграничных районах. Завершая свое выступление, хотел бы еще раз подтвердить приверженность Кыргызской Республики ценностям организации и готовность и далее вносить вклад в укрепление шанхайского духа и развитие нашего взаимовыгодного сотрудничества. Благодарю за внимание.